наденьте колесо на металлическую ось и закрепите его с помощью шплинта. Для большей надежности закройте шплинт колпачком. Аналогичным способом закрепите второе переднее и оба задних колеса. В специальный паз вставьте удлинитель рукоятки управления и зафиксируйте его с помощью самореза. Точно так же закрепите на корпусе газонокосилки вторую часть удлинителя рукоятки управления. С помощью болтов, шайб и удобных гаек в форме барашка с двух сторон закрепите на удлинителе саму ручку управления. Двумя держателями зафиксируйте на рукоятке провода управления газонокосилкой. Из трех пластмассовых деталей соберите травосборник. Легким движением руки установите его на газонокосилке. С этого момента газонокосилка полностью готова к использованию.